Вранці 12 грудня у навчальному центрі Національної гвардії України відбувся випуск молодших командирів батальйону Донбас. З цієї нагоди в золочів прибув народний депутат України, командир батальйону Донбас Семен Семенченко. Щодо випуску особового складу спецпідрозділу Донбас, який закінчив навчання на базовому рівні в навчальному центрі Національної гвардії України. Особовий склад достойно прошел все испытания, как я уже зазначав, що что дисциплина в этом подразделе, даже выше, чем в обычных наших строєвих подразделах. Очень хорошая новость. Начинаю эту в сентябре месяце, когда не прошло еще месяца после его ми мы с некоторыми гражданскими активистами в составе комиссии, в составе делегации в, в США для того, чтобы встретиться представителями Пентагона, встретиться с представителями Сената США. Как обычные люди, как э, участники и свидетели событий на востоке нашей страны. Участники и очевидцы агрессии Российской Федерации. Тогда мало кто верил, что это может во что-то превратиться. И когда второй раз, уже в ноябре, мы с командирами других подразделений э, «Береза» и тревков, выехали для повторных встреч, был такой. Однако, несмотря на все это, благодаря усилиям гражданских активистов, усилиям дипломатии, усилиям наших новых друзей в США, вчера вечером а, по времени США днем а, было Сенатом а, утверждено решение о предоставлении Украины статуса военного союзника, и выделении э, военной помощи. Это помощь прежде всего летального оружия, это помощь прежде всего теми комплексами, которые помогут нам в случае необходимости уничтожать, в том числе там какие-то 90, то есть это комплексы ЖВИН. Это, э, это те условия для обучения, которые американские союзники, можно теперь уже практически сказать, готовы предоставлять для наших побратимов. Как на Украины, так и за ее На США утвердил законопроект о нам статуса союзника и предоставлению военной помощи. Нам теперь необходимо принять все законы, чтобы мобилизовать общество, чтобы у нас а, действительно нагрузка была распределена по всем, а не только по приграничным областям. Чтобы все понимали, что победить мы можем оставить свою территориальную целостность, только мобилизовавшись. Поэтому войну назовем войной, а ТО должно уйти в прошлое. Российская Федерация это агрессор, неблоковый статус мы будем убирать, потому что это уже далекое прошлое и более 70 законопроектов, которые внесены в коалиционном соглашении, которые должны облегчить жизнь и волонтерам, и военнослужащим, помочь нам мобилизоваться, будут приниматься, то есть будет работать чуть ли не в суточном режиме. Параллельно будем с ребятами на фронте отстраивать линию обороны, параллельно будем бороться с диверсионно-разведными группами, ну и, я думаю, будем перекрывать потоки контрабанды, чтобы жители оккупированных регионов могли свое молоко, яйца получать, но ну, водку, сигареты, лес, бензин, на котором зарабатывают, к сожалению, не наши негодяи в погонах и лидеры террористов мы перекроем. война значит война Петро и потом Александр Богданович Підрозділу. Будь ласка, ходіть сюди. З виду тендітна жінка, але з характером старається, будемо речо. Що... Успішно вітаю вас з закінченням навчання. Здоров'я, добра, благополуччя, подальших там успіхів. Гарного вам настрою.